Сегодня мы расскажем вам поучительную и трагическую историю исчезнувшего кочевого народа – УСУНИ. От УСУНИ до наших дней практически ничего не осталось. Ни языка, ни письма, ни отдельного народа. В казахской народной молве УСУНИ пытается включить в число своих прямых предков. Однако генетические исследования это опровергают. ДНК-образец из захоронения УСУНИ второй век до нашей эры принадлежит эре ДНА. Это типично для индоиранцев. У казахских УСУНИ доминирует С2, связанный с Нируан-Монгол. В валийских степях уйгурской автономии много курганов, которые вызывают интерес. Их периметр составляет от 100 до 200 метров, высота – 7-8 метров. Самые крупные могут достигать более 350 метров в окружности и высоты более 20 метров. На всей территории разбросано около 10 тысяч таких курганов, выстроенных в ряд по 3-5 или по десятку, раскиданных по степям. Что же это за курганы? После раскопок археологов загадка этих курганов наконец раскрылась. Многие из них оказались древними захоронениями УСУНИ. Согласно хроникам Хан Шу, территория УСУНИ примерно соответствовала бассейну реки Илдарья в наши дни. Земли УСУНИ находились в 4500 километров от ханской столицы Чиньян. На востоке граничила с Хунны, на северо-западе, с Кангой, на западе, Фергана, на юге, государство Юэджа. Хан Шу пишет, эти земли в районе между горами Целин и Дунхуаном изначально населяли саки. Великие юэчи разбили царя саков, и тот ушел на юг через перевалы, а юэчи заняли их земли. Позже Кунма, вождь УСУНИ, разбил великих юэчи. Те ушли на запад и подчинились Бактрии, а УСУНИ поселились там. Согласно Хан Шу, УСУНИ жили там около 500 лет. Но в войне с Хунной было побеждено и исчезли как народ. Старая история Тан, истории северных династий, Вэйшу и Суйшу, подтверждает, Хайхе, уйгуры, их предки, Хунна. По обычаю они часто ездили на высококолесных повозках. Во времена Северной Вэй их также называли гарачи или теле. Вникнув в историю УСУНИ, вы с удивлением узнаете, что УСУНИ было тесно связано с государствами центральных равнин Китая, и эта связь трагическим образом сказалась на их судьбе. УСУНИ владели бассейном реки или на протяжении 5 веков, и, по логике, должны были оставить много следов в истории, однако материала об УСУНИях довольно скудно. Тогда возникает вопрос, почему это крупное государство западного уйгурского края, возникшее более 2000 лет назад и игравшее важную роль в противостоянии хан и хунны, в конце концов внезапно исчезло, оставив только могильные курганы. Бронзовая фигура ворона – это национальная реликвия, хранящаяся в музее Илийского края, была обнаружена в начале 1980-х годов в степях гуннов. Ворон отлит из красной меди по составной форме, верхняя часть тела обнажена, он стоит на одном колене. Археологи определили, что это работа саков, которые и были древнейшим народом бассейна реки Илдарья. Согласно исследованиям китайских и зарубежных экспертов, следующим крупным племенем, развившимся после саков, были УСУНИ. УСУНИ сформировались в результате смешения саков с другими народами и унаследовали некоторые их культурные обычаи. На склоне у восточного берега реки Илдарья находится около 50 древних УСУНских захоронений. В уезде Нилке также есть как минимум 3 могильных комплекса. Это расписной глиняный кувшин, найденный в уезде Нилке, относящийся к культуре раннего железного века. Гончарство возникло как домашний промысел. А к рубежу нашей эры производство керамики у УСУНИ уже было довольно распространенным и развитым. Еще более удивительно, что это бронзовая квадратная плавильная чаша с изображением человеческого лица и звериных ног, с прямым горлом, широким краем, плоским дном, высотой 23 см, длиной и шириной по 76 см, весом 46 кг, напоминающая гигантский современный поднос, была обнаружена в 1983 году в уйгурской автономии. Считается, что бронзовая квадратная плавильная чаша с изображением человеческого лица и звериных ног изначально использовалась людьми той эпохи для хранения мяса и других продуктов. Ее особенность в том, что все 4 угла чаши имеют форму ручек, а на ножках гравировка рельефных изображений человеческих лиц. В 1980-х годах на южном берегу реки Каш, в ущелье Нарасай, было обнаружено место древней медной шахты.
Согласно радиоуглеродному анализу, возраст медной шахты на России составляет около 2500 лет, что подтверждает источник материала для отливки бронзовой фигуры ворона, бронзовой чаши и других бронзовых изделий, а также отражает богатые геологические запасы Илийского района. Саке, а затем и УСУНИ, жившие в степях, уже более 2000 лет назад должны были освоить довольно высокие технологии добычи и выплавки руд, а также имели свои уникальные методы определения месторождений. Однако, сравнивая с похожими артефактами, найденными на Иссык-Куле, позже пришли к выводу, что эти бронзовые квадратные плавильные чаши с изображением человеческого лица и звериных ног, найденные в УСУНьских захоронениях, были не столовой утварью, а зороастрийскими алтарями для выжигания огня и подношения жертв. Зороастризм – это религия, возникшая в Древней Персидской империи, исповедующая веру в огонь, поэтому ее также называют религией огнепоклонников. Примерно в IV веке до нашей эры зороастризм через Среднюю Азию проник из Персии в Уйгурский край. Поскольку объекты поклонения зороастризма в основном совпадали с популярными в Уйгурском крае первородными культами природы, он легко был принят местными жителями. Как первая иноземная религия, проникшая в Илийский район, зороастризм первоначально исповедовался саками. Согласно археологическим находкам, среди УСУНИ было много сакской культуры, поэтому они, возможно, также унаследовали веру в зороастризм. Артефакты, найденные в курганах, постепенно раскрывают информацию о жизни древних УСУНИ. Эти золотые украшения – шедевры знаменитого сакского звериного стиля. Свирепые львы, волки и фантастические грифоны. Эти предметы, найденные в курганах, подчеркивали высокий статус владельца и имели культовое значение. Были символами силы, статуса и обеспечивали связь с сакральным миром. Ювелирное мастерство древних кочевников поражает воображение. Ханшу. В описании западного края упоминается, что столица государства УСУН называлась Чигучен, так где же находился Чигучен. Сегодня среди зеленых гор и полей Илийского края возвышается мраморная статуя женщины, чистой, как снег, это принцесса Лю Сицунь, отправленная в эпоху западных хан выйти замуж за УСУНьского правителя. Говорят, что ради этой принцессы, приехавшей из империи хан, и был построен город Чигучен. Хан Шу сообщает, император Уди династии хан в 107 году до нашей эры выдал принцессу замуж за УСУНьского правителя, носившего титул Куньмо, и для этой княгини в основном месте стоянки УСУНьского вана построил первый китайский дворец. Ханцы называли этот дворец Чигучен. Это означает, что УСУНИ, изначально ведшие кочевой образ жизни с переносными войлочными жилищами, построили постоянную столицу, вероятно, чтобы учесть привычки и образ жизни принцессы Сицунь. УСУНьский правитель ежегодно перемещался с соплеменниками между двумя столицами, причем район на южном берегу реки Текез был нижней столицей УСУНИ, а к юго-востоку от озера Иссык-Куле – восточной столицей УСУНИ. Иссык-Куле известно как соленое озеро. Из-за высокого содержания соли в воде оно не замерзает, обладает уникальными пейзажами, и зимний климат здесь относительно теплый, что соответствует потребностям кочевых народов для зимовки. Археологические находки также обнаружили следы пребывания УСУНИ в этих местах. Река Текез является одним из 3 крупных притоков речной системы Ила. Летний климат в долине по обоим берегам прохладный. Это место не только наиболее насыщено сохранившимися древними УСУНьскими захоронениями, но здесь также обнаружено множество следов ханской культуры, что является еще одной важной причиной, по которой эксперты предполагают, что именно здесь находилась нижняя столица УСУНИ. Ханские бронзовые зеркала, извлеченные из древних захоронений в уезде Текез, бронзовые кинжалы и расписная керамика свидетельствуют о давних честных связях этих мест с центральными равнинами. После того, как принцесса Сицунь вышла замуж за УСУНьского правителя, она, не сумев приспособиться к кочевой жизни, повелела построить дворец с торговыми рядами. Вполне возможно, что этот дворец был построен в восточной части государства УСУНь, в месте, более близком к империи хан. Это невольно вызывает восхищение. УСУНьский правитель специально построил для нее столицу, ведь она была первой принцессой из империи хан, вышедшей замуж за степного вождя с целью установления родственных связей. Как же работала политика родственных связей через браки у Китая с государствами западного Уйгурского края? На древних китайских картах расположение 3 государств – Хунну, Хан и УСУНь – образовывало триаду. Хунну находилась в центре,
занимая обширные территории к северо-западу от Великой Китайской стены. Западная Хан и УСУН располагалась к востоку и западу от Хунны. В то время Хунна часто совершала набеги на границы Западной Хан, создавая серьезную угрозу безопасности империи центральных равнин Китая. В период правления императора Уйди эпохи Западная Хан для поддержания мира на границах и полного разгрома Хунны направлялись послы для установления связей с Западным краем, и началось заключение политических союзов с этими небольшими государствами через браки, чтобы совместно противостоять могущественным Хунне. Чжан Цан, ранее побывавший с миссией в Западном крае, предложил ханской династии заключить союз с самым крупным царством Западного края, УСУНом, чтобы вернуть его на старые земли Дунхуана и одновременно выдать принцессу замуж, породнившись с УСУНами как с братьями. Таким образом, во-первых, можно было отрубить Хунну правую руку, сдержав их. Во-вторых, УСУНы были одним из важнейших племен на Шелковом пути, и родство с УСУНами способствовало продвижению влияния Западной Хан на запад. Ханшу. В жизнеописании Чжан Цаня записано, что во времена императора Вэнди эпохи Западная Хан УСУНи подверглась нападению племени Диюэча, и их вождь Куньмо был убит. Маленький сын Куньмо, Лэй Цзиоме, остался сиротой в степи, и ворон приносил ему еду, а волчица вскормила своим молоком. Вождь Шаньюй Хунна Маде, посчитав это божественным знамением, усыновил его, и Лэй Цзиоме позже стал храбрым военачальником в армии Хунны. В 113 году до нашей эры преемник Мадуня, Лашан Шаньюй, назначил Лэй Цзиоме командовать войсками в дальнем походе против Диюэча в бассейнах рек Илидарья и Чу, и в итоге Лэй Цзиоме одержал полную победу. В качестве награды Лашан Шаньюй оставил Лэй Цзиоме кочевые земли в бассейне реки Илидарья и вокруг озера Исыкул, чтобы тот от имени Шаньюя Хунны наблюдал за государствами Западного края. Земли, которые получил во владение Лэй Цзиоме, лежат в центральной части Тиньшаня, одного из крупнейших горных хребтов Азии, и в его межгорных котловинах с трех сторон, северной, восточной и южной, окружены горами, а западная сторона открыта для влажных воздушных потоков запада, что делает этот район влажным оазисом в засушливой зоне Евразии. Одновременно, находясь на важном пути северной линии Шелкового пути, это место было центром товарообмена и точкой пересечения культур Востока и Запада. С точки зрения народов, завладев Илийской степью, они получали естественное преимущество для развития, а также занимали превосходное военно-стратегическое положение. УСУНи, народ, чье название содержит смысл единения, переселившись в бассейны реки Илидарья и озера Исыкул, наконец развернул новую главу своего развития. УСУНи всегда восхищалась ханской империей, но из-за запрета со стороны Хунну и будучи разделенными на карте, не могли вступить с ней в прямой контакт. Хотя они и получили помощь Хунну для восстановления государства, платой было вынужденное терпение господства и порабощение со стороны Хунны, так подстрекали и ханца. С усилением военной мощи УСУНи династия Хан стала подталкивать их на войну с Хунны. Однако, уступая Хунну в военной силе, УСУНи не решалась на открытую проханскую и антихунскую позицию. И тогда, чтобы убедить усунского правителя сблизиться с империей Хан, император Уйди направил посла в ставку УСУНи за 1000 километров для личной встречи и переговоров с глазу на глаз. Посол Чжан Цан проделал долгий путь, прибыв в ставку усунского правителя, с намерением убедить правителя УСУНи Лэй Цзиоме заключить Западный Хан союз для удара по Хунну с двух сторон. Однако, не имея возможности оценить истинную мощь империи Западный Хан и опасаясь места могущественных Хунны, престарелый Лэй Цзиоме не смог дать Чжан Цаню определенного ответа. В безвыходной ситуации Чжан Цан немедленно принял решение и предложил УСУНям направить послов, которые последовали бы с ним на восток, чтобы воочию увидеть мощь Великой Ханской империи и таким образом убедить УСУНи заключить союз с династией Хан. Прибыв в столицу Западный Хан Чиньян, послы УСУНи были потрясены открывшимся их глазам зрелищем. Высокие городские стены, оживленные улицы и рынки, непрекращающаяся торговля, картина богатого государства и процветающего народа. Послы УСУНи единогласно заявили о желании сблизиться с Хан. Однако, весть о сближении УСУНи с Хан распространилась сама собой и быстро достигла ушей правителя Хунны. Шаньюй Хунну заявил о намерении предпринять военные действия. Усунский правитель Лэй Цзиоме сильно испугался и поспешно отправил послов с 1000 усунских лошадей в качестве свадебного дара, чтобы просить руки ханской принцессы, надеясь, что брачные узы между правящими династиями остановят агрессию Хунны.
В эпоху холодного оружия лошадь была важнейшим стратегическим ресурсом. От скорости и качества лошадей зависела военная мощь государства. Получив так много УСУНских лошадей, император УЙГУР был чрезвычайно доволен и одобрил брак для установления родственных династических связей с УСУНями. 16-летняя принцесса ханского императорского рода Лю Сицзунь была выбрана императором УЙГУР, чтобы выдать замуж за правителя УСУНИ Лей Цзиома. Но вождь Хунны, желая породить хитрую дипломатическую игру империи Хан, также предложил выдать свою принцессу за УСУНского правителя, чтобы уравновесить сближение Лей Цзиомы с династией Хан. Оказавшийся между двух огней, УСУНский правитель поступил мудро, взял в жены обеих принцесс. И ханскую, и хунскую. Таким образом, УСУН временно достиг хрупкого баланса между империей Хан и могущественными Хунны. Всего через несколько месяцев два каравана торжественно отправились в путь по направлению к УСУНскому правителю. Один сопровождал ханскую принцессу из столицы империи Хан, Чиньяня, другой вез принцессу с северных степей Хунны. Дипломатия принцесс – первая сложная игра трех сторон – Хан, Хунну и УСУН – вот-вот должна была разыграться в бассейне реки Илидарья. Когда они прибыли, УСУНский правитель присвоил ханской принцессе титул молодой госпожи, а принцессу, взятую в жены от Хунны, титул старшей госпожи. Хотя обе, старшая и молодая, были госпожами, между ними все равно существовало различие в ранге и положении. В противоположность ханской любви к младшим женам, у УСУНИ старшая жена почиталась главной, что означало, что молодая китайская принцесса Сицзунь была поставлена по рангу ниже принцессы Хунны. Кроме того, принцесса Сицзунь, с детства выросшая при дворе империи Хан, где писала стихи, пела и играла на музыкальных инструментах, совершенно не могла привыкнуть к кочевой жизни. Но ради достижения стратегических целей государства, принцесса императорского рода отправлялась в дальние края для заключения брачных союзов и должны были нести государственную миссию и были вынуждены жертвовать личной жизнью. Принцесса Сицзунь написала печальную поэму «Мой род выдал меня замуж на край света, в далекую чужую страну к УСУНскому царю. Временная палатка, мой дом, войлок, мои стены, мясо, моя пища, кумыс, мое питье. Живя вдали от родины, сердце полно печали, хочу стать желтым арестом и улететь на родину». Песня «Желтый арест» не могла передать всю тоску в душе китайской принцессы. Чтобы помочь ханской принцессе приспособиться к жизни в степи, Лей Цзиома придумывал различные способы угодить ей и решил построить для принцессы Сицзунь дворец. Говорят, место, где был построен этот дворец, и называлось город Чигучен. Принцесса Сицзунь узнала, что ее муж Лей Цзиома, ссылаясь на свою старость, решил выдать ее замуж за своего внука князя Цинцуйме. Этот сохранившийся у УСУНИ древний брачный обычай передавать жен по наследству в глазах принцессы Сицзунь был противоречащим морали и совершенно недопустимым. Тогда она направила императору УЙГУР послание, умоляя позволить ей вернуться на родину. Быстрые копыта лошади, несущие тоскующие по дому сердца, преодолели пустынные пески, прошли через высокие горы и леса, стремительно мчась по шелковому пути. В томительном ожидании принцесса Сицзунь время шло день за днем. Но ответ, принесенный гонцом, гласил: «Следуй их обычаям, дабы вместе с УСУНом уничтожить Хунну». Столь решительный отказ императора УЙГУР окончательно разбил сердце принцессы. С тех пор принцесса Сицзунь впала в тоску. Спустя 5 лет после замужества, в возрасте 21 года, она скончалась от депрессии в степи. Задумаемся, на бескрайних степных просторах, где же в итоге обрела покой принцесса Сицзунь. Тоскующая по родине Сицзунь, возможно, покорится на этой древней дороге, ведущей к забытой родине. И вот, у подножия окутанной облаками заснеженной вершины Мызат, у начала древнего пути Шарад, жители Монгол-Куры воздвигли для принцессы Сицзунь современную гробницу. На бескрайней, расстилающейся до горизонта степи, среди древних, величественных и грандиозных УСУНских могильников, новая статуя принцессы выглядит такой нежной, подобно Сицзунь, чья печаль была такой безграничной. Чтобы сдержать Хунну и укрепить собственную позицию, недавно взошедший на престол Цинцуйме, после смерти принцессы Сицзунь, по негласному согласию с императором УЙГУР, продолжил разыгрывать эту дипломатическую карту брачные союза. Общение и слияние двух народов стало исторической неизбежностью. Это определялось совокупностью таких факторов, как природная география,
среда обитания, культура, экономика и политика. В 101 году до нашей эры караван, направлявшийся для заключения брачного союза, в сопровождении многочисленной свиты торжественно покинул город Чиньян, начав долгий путь на запад. На этот раз император Уйджи, тщательно выбирая, подобрал для Цинцуймы принцессу, чей характер и темперамент были совершенно противоположны характеру Цицунь. Это была Лю Цзию. На самом деле, только что прибывшая Цзию сразу же столкнулась с той же ситуацией, что и принцесса Цицунь в свое время. Ей также был присвоен титул младшей госпожи. Она также оказалась под давлением старшей госпожи от Хунны. Отношения с супругом Цинцуймы также были холодными, и она также тосковала по родине. Однако, помимо жизнерадостного характера, ее поддерживала еще одна мощная духовная сила. Это было ее личное стремление благодаря этому брачному союзу добиться успехов в УСУНИ и тем самым восстановить былую честь своего рода. Принцесса Цзию происходила из императорской семьи. Ее дед Лю был могущественным чуйским князем, но из-за того, что дед участвовал в мятеже 7 князей и казнен после поражения, вся семья пришла в упадок. Принцесса Цзию в какой-то момент опустилась до положения простой горожанки на улицах Чиньяня. Чтобы восстановить семью, принцесса Цзию стиснула зубы, терпела лишения и в конце концов прижилась в государстве УСУН. Однако через несколько лет отношения между УСУНами и Хунной стали постепенно становиться все более тесными. Причина заключалась в том, что старшая госпожа принцесса от Хунны родила правителю Цинцуйме сына, а ханская принцесса Цзию все оставалась бездетной. Столкнувшись с таким кризисом, принцесса Цзию не пала духом. Она терпеливо ждала перемен, и в это время правитель УСУНИ Цинцуйми внезапно скончался. Это означало, что ханская принцесса Цзию также столкнулась с необходимостью вступить в новый брак по обычаю наследства жен. В отличие от принцессы Цицунь, умершей от печали, принцесса Цзию спокойно приняла все это. Именно этот, обычный для УСУНИ, переход жен по наследству к родичу мужа в будущем привел к кардинальным изменениям в отношениях между хан, Хунну и УСУНом, и даже во всем западном уйгурском крае. Новым супругом принцессы Цзию стал Вэн Гуймэй, двоюродный брат Цинцуймы, который также был выдающимся государственным деятелем в истории УСУНя и всегда восхищался культурой центральных равнин Китая. Поэтому он и принцесса Цзию прекрасно ладили друг с другом, и таким образом отношения между империей хан и правителем УСУНи стали еще теснее, и между ними непрерывно курсировали гонцы с тайными посланиями. Одновременно контакты между империей хан и другими государствами западного края также становились все более частыми, и в период расцвета шелкового пути купцы из стран западного края соперничали за торговые связи с империей хан. Так китайский шелк постепенно стал материалом для одежды высших слоев УСУНского общества, а в качестве приданого, сопровождавшего брак для установления родственных связей, группа земледельцев и ремесленников последовала за принцессой, и в Чигучине также начало развиваться земледелие. Цзию и Вэн Гуймэй понимали и поддерживали друг друга. У них родились 3 сына и 2 дочери, которые впоследствии также оказали значительное влияние на историю УСУНИ. Что еще более интересно, как влияние ханской принцессы на супруга, правитель УСУНИ Вэн Гуймэй сыграла чрезвычайно важную роль в истории УСУНИ и отношениях между империей хан и государством УСУНИ, и как отреагировала могущественная Хунна. В политическом плане, правитель УСУНИ Вэн Гуймэй кардинально изменил прежнюю гибкую позицию лавирования УСУНИ между воинственными Хунны и империей хан и полностью перешел под покровительство династии хан. Влияние китайской принцессы Цзию и переход УСУНского правителя Вэн Гуймэй на сторону империи хан немедленно вызвало ненависть со стороны Хунны. В 74 году до нашей эры предводитель Шаньюй Хунну двинул крупной силой, вторгся прямо в УСУНские владения, намереваясь захватить город и землю, и направил специального посла в Чигучин, требуя от правителя Вэн Гуймэй выдать китайскую принцессу Цзию и разорвать все отношения с империей хан, в противном случае – война. В этой тяжелой обстановке сторонники Хунны в столице УСУНИ Чигучине начали призывать к восстановлению отношений с Хунной, выступая за удовлетворение требований Шаньюя Хунну и выдачу китайской принцессы Цзию. На какое-то время в городе воцарилась паника и смятение. Одни выступали за войну, другие – за капитуляцию, и Вэн Гуймэй также оказался в затруднительном положении. Китайская принцесса Цзию днем убеждала Вэн Гуймэй стабилизировать ситуацию, а ночью писала в ханский двор письма с просьбой о помощи. По ее мнению, стоило только этому письму достигнуть двора, и ханский император издаст указ о направлении войск,
как кризис будет разрешен. Однако в этот момент ханскому двору было не до того. После кончины императора Чжараджи в столице бушевали политические страсти, сановники, решая, кого возвести на престол, были поглощены дворцовыми интригами, и им было не до спасения УСУНского государства, оказавшегося в беде по их вине. Принцесса Цзию решила спасаться самостоятельно. Она привлекла на свою сторону неустойчивых УСУНских аристократов, сосредоточилась на обучении боевых коней и лучников и расширила свое ханское войско. Благодаря упорному сопротивлению железной конницы Хунну так и не удалось войти в Илийскую долину, что на время стабилизировало ситуацию. После вступления на престол императора Суанди принцесса Цзию и Вэн Гуйми вновь совместно направила послание ханскому двору, подробно изложив стратегию совместных действий УСУНИ и хан по сокрушению Хунну ударами с двух сторон, дабы оправдать союз, скрепленный браком. А в это время Хунну, чтобы сохранить свой контроль над западным регионом, также быстро развернули военные действия. Они использовали в качестве базы степи Баянхонга, разместили там войска для поселений и атаковали УСУНь, пытаясь установить контроль над регионом Чиншаня и Ила, чтобы разорвать связи между УСУНем и хан. В 71 году до нашей эры, после тщательной подготовки, Ханская империя направила 15 тысяч всадников для военного похода против Хунны. В этой кампании Вэн Гуйми лично облачился в доспехи и выступил в поход со своей армией, а ханский посланник Чан Хуэй, держа в руках ханскую верительную пайцу, следовал вместе с войском. Правитель Шанью Хунну в последний месяц зимы лично повел более 10 тысяч всадников в военный рейд на УСУНь, но неожиданно непобедимая армия Хунну потерпела поражение из-за сильнейшего снегопада, невиданным за 100 лет. Конница Хунну, знаменитая своими быстрыми и стремительными атаками, просто увязла в глубоком снегу, а лошадям не хватало пропитания. Тогда 50 тысяч отборных УСУНских всадников совершили маршебросок, нанеся прямой удар по ставке Шанью Хунну. В этом сражении объединенная сила империи Хан и УСУНИ одержала полную победу, нанеся огромный урон могуществу Хунну в западном Уйгурском крае. Тогда некоторые мелкие племена на севере от Диюэча, воспользовавшись бедствием, совместно с УСУНями нанесли удар по Хунну, и Хунну потерпели сокрушительное поражение. В конце 70-х годов до нашей эры, начало 69-го года до нашей эры сильнейшие снежные бури обрушились на всю территорию Хунну, бесчисленное множество простолюдинов и скота Хунну замерзло насмерть. В 60-м году до нашей эры, после того, как князь Ричиван Хунну сдался империи Хан, ханское правительство учредило наместничество Западного края, и с тех пор Западный край вошел в протекторат династии Хан. УСУНИ также захватили в плен у Хунну более 40 тысяч человек, став на короткое время самым мощным государством Западного края. В 64 году до нашей эры правитель УСУНИ Вэн Гуйми направил послание императору Хан, выразив желание назначить наследником своего внука от ханской принцессы, то есть своего старшего сына от принцессы Цзию, Юань Гуйми, и просил подобрать для него в жены ханскую принцессу, чтобы еще больше укрепить отношения между УСУНями и династией Хан. Была выбрана племянница принцессы Цзию, Лю Санфу, чтобы стать новой ханской принцессой для УСУНИ. Однако, когда караван, направлявшийся для заключения брачного союза, уже величественно достиг Дунхуана, Вэн Гуйми внезапно скончался от болезни. Положение УСУНского государства как лидера западного Уйгурского края, длившееся всего одно десятилетие, закончилось вместе с внезапной смертью Вэн Гуйми, предавшего хуннов, и империя Хан аннулировала брачный договор с УСУНями, потому как Хунна им больше не угрожала. А УСУНи им были уже неинтересны. Принцесса Цзию вновь оказалась в затруднительном положении, окруженная врагами. Нима, сын младшего брата Вэн Гуйми от принцессы Хунны, воспользовался возможностью, чтобы оттеснить старшего сына принцессы Цзию от престола, захватил власть, проводил хунскую и антиханскую политику и требовал, чтобы по закону УСУНИ после смерти правителя принцесса Цзию должна выйти за него замуж. Столкнувшись с требованием Нима, принцесса Цзию внешне приняла свадебную дару, но втайне подготовила ловушку на Перу, намереваясь убить Нима. Но план провалился, и Ним сбежал. Принцесса Цзию немедленно и решительно казнила приближенных Нима, организовала оборону Чигученя и стала ждать мести Нима. В 53 году до нашей эры Уцуту ханский брат Юань Гуйми совершил нападение и убил Нима. Империя Хан назначила Уцуту малым куньмо, а Юань Гуйми – великим куньмо. В 51 году до нашей эры, получив согласие императора Суанди,
принцесса Цзию наконец вернулась в родной Чиньян. Император Сюаньцзы, соблюдая подобающий церемониал, торжественно принял эту почти 70-летнюю принцессу за выдающиеся заслуги перед великой династией Хан. 2 года спустя принцесса Цзию скончалась в Чиньяне. После принцессы Цзию государство УСУНИ продолжало распадаться, и к эпохе Восточной Хан пришло в упадок. В 437 году нашей эры УСУНИ вместе с посольствами 16 государств Западного Уйгурского края прибыли ко двору династии Северной Вэй, и это последняя запись об УСУНИях в исторических хрониках. К тому времени УСУНИ уже превратилась в небольшое горное государство, укрывшееся в лесах, а позже полностью исчезло. Одна китайская принцесса, выйдя замуж за правителя УСУНИ, за одну жизнь похоронила его государство. Любовь правителя к жене разрушила союз с Хунны, которая воспитала сироту, ставшего основателем государства УСУНИ. Государство исчезло, а имя УСУНИ осталось только в хрониках.